И всем привет! Сегодня будем играть в Among Us. Ну, посмотрим. Блин, мой черный цвет кто-то забрал. Вау, какой у меня нарядик. Черный цвет забрал кто-то? Блин. Ну, начинаем. И кто же я? Я член экипаж. Может, я ученый стану, я не знаю. Инженер. Классно. Давайте, смотрите прикол, сейчас меня сразу же забанят. Оба нифига. Так, надо срочно писать. Не люблю это обновление, тут надо срочно писать, короче. Где, блядь, заявление? Блядь. Я инженер. Я инженер, вы понимаете? Вы понимаете, что я инженер? Куда мы лезем? Куда? Нахуй. Я инженер, и может быть только один инженер. Так что, иди нахуй. Назад. СУПВН. Обвинение СУПВН. Так. Голосуем против СУПВЛЭП. Потому что я инженер. Я, понимаете? Я обвинение. Я инженер. Я инженер. Обвинение. Голосуем против СУПВЛЭП. Обвинение. СУПВН. Блять. А чё, инженеров может быть несколько? Может, игра обновилась, что теперь все могут лазить в люки. Ну окей. Ладно. Давайте что, в люк залезем. Здесь что-нибудь есть? Здесь. А здесь. Ой, я так громко шарахаюсь. Ну ладно. Здравствуйте. Я как в туалете. Опа-на, опаньки. А я все видел. Я все видел. Ла. Иди сюда, вниз, кстати. Давай. Стой, куда? Нет, стой. Блять, тупой. Иди сюда. Ой, знаешь, что меня сейчас чпокнут. Все, иди нафиг. Я знаю, что тебя... Ну, идем за мной. Человек не знает, что здесь такое. Черный, мой черный любимый цвет. Мне понравилось быть вот фиолетовым. Извините, но мне понравилось быть фиолетовым. Я сейчас... Я сдохну сейчас. Да остановись, блядь! Посмотрим, кто я. Я опять обычный буду член экипажа. Дайте хотя бы один раз предатель. Пожалуйста. Да, блядь, опять член экипажа. Да за что мне такое, а? Ну что, опять инженер? Идите нахуй. Я уже не верю в это инженера, кто в люке лазит и так далее. Мне уже посрать. Мне вот я иду. Я спокойно иду. Я вообще спокойный чел, который никому не мешает. Господи. Давайте, ладно, окей, мне не жалко. Давайте. Классно. Здесь, нет, здесь что?
голосование. Не, за меня никто не голосует. Ну, слава богу. У меня нет подозрений. Сын экипажа не был предателем. Ха, лохи. Берегитесь, еще два предателя. Соска, иди нахуй. Я понимаю, что ты меня хочешь чпокнуть там, типа, так далее. Ну, давай уж, ну, вот, смотри. Классный. Свет выглядит, можно, ну. Почпокаться? Пойдем, побежали. А я бегу за пароходом. Ля-ля-ля-ля. Если ты убьешь, ты гей. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Электрощит и мой планшет. Я боюсь, что меня сейчас грохнут. Ла-ла-ла-ла. Если тот чел рядом со мной стоит, мне пизда. Нет, мне не пизда. Ага. Я сделала, я супер модель, я самая красивая тёлка на свете. Меня все обожают, потому что я супер. Пацана поебалу, на! Чё? Опа, нихуя! Чё? Иди сюда, нахуй! Все, блять, и свет отключен. Давайте грохайте, чё уж. Мне уж посрать. Я сделала ошибку, я судила по внешности. Ну да, вот так вот. Мой планшет, штаб. Грузись. Ты о, скачалась. Идеально скачана. Блять, у тебя брови такие. Ну и кто был приятель? Ну ладно. И мы с тобой бегущие. Я сапиофон какой-то, я бегаю. Опять. Нет, как мне нравится. Ладно, побежали дальше. Что мы имеем? Мы ни хрена ничего не имеем. Мы делаем задание. Давайте, поехали. Чё уж. Сейчас такой труп, знаете, валяется. Оба-на. Господи, я думала, труп валяется. Блядь, твоя собачка меня напугала. Так, что-то поломано. Так, что-то я тебя боюсь. Опа-на. Адаматомана. Адаматомана. Не предатель. Адаматомана. Адаматомана. Давайте напишем ответы. Абатома. Ложь. Абатома. Ложь. Да, я говорю, это не Абатомана. Да. Упс. Так что это ответы. Ладно, пофиг. Да в смысле? А, нет, все хорошо, проголосовали за Хупсус больше. Член экипажа не был предателем. Да, он же написал, что там освещение было плохое, и он подумал, что это он. Это мог и Абанаватоману. Но он выполнил задание, в чем прикол. Я ему тоже могу поверить, потому что, ну, он может рядом стоять. Он сделал, а может это другой сделал. Я вот не знаю. Абанаватоману. Ну-ка, давайте я смотрю. Да. Просведем. Классно. Я туда перейду. И сейчас там такой трупец такой, знаете, красивый. Вот если сюда хочу, вот сюда вот. И знаете, кого убьют, и такая, опа, выпрыгиваю, такая, опа, на них фига. И все. А что я тут стою? Так, все, я и буду сидеть, следить за людьми. Смотрите, вот сюда можно, вот сюда и вот сюда. Абанаватоману можно здесь убить. Я рекомендую. Тут красное освещение. А в смысле? Короче, минус хороший чел. Он был не предателем, этот чел. И нас становится все...
Блять, я только вышла отсюда. Не даете ни одно задание не сделать. Смысл игры это просто жмякать вот эту кнопку и ничего не делать. Это тупость. Но можно всех нахрен выгнать и сказать, что это он виноват. Давайте, кто? Абанатома. Давайте окей за Абанатома. Я, Абанатома, окей. Абанатома, окей. Абанатома. Но я знаю, что он не предатель, потому что он прямо перед носом сделал задание. Я видела. Абанатома не может. Абанатома. Пофиг, ты мне будешь Абанатома. Я не выговариваю, мне посрать. И мне поссать. Вызывает подозрение. Абанатома пытается убрать от тебя обвинение, потому что он может быть и не предатель, и может быть предатель. Я фиг знает. Ну, давайте скипайте-то, я не знаю, там, чего. В смысле никого не выбросили, ничья. Я голосовал за Абанатому. Окей, ладно, мирные жители идут дальше работать, пахать на заводе. Ну, я так и знала, что будущее этого Амобуса будет работать на заводе. Ебашить 24/7. И вот так вот все и происходит. Ну, здесь ничего интересного-то и нет. Так, а я не понял. Что вы здесь столпились? Вы думаете, тут кого-то убьют? Абанатома, не держись рядом со мной. Абанатома. Идем. Давайте посмотрим здесь. Здесь нет задания. Вот. Можем вот сюда. Абанатома. Идем. 5, 1, 4, 2, 2. Абанатома, а чё ты ушла? Вы охренели все? Стоп, я могу здесь подсматривать. Опа, нифига. За мной кто-то, она стоял. Он стоял рядом со мной, и мне было страшно. Мне правда было страшно. Давайте посмотрим. Опа, я могу мусор выкинуть. Опа, конечно. Что я могу делать? Скачивать и еще раз скачивать. Давайте, ладно. Можно идти? Ой, да блядь, ну иди нахуй, я не буду тебя по 200 раз скачивать. Я хочу в люк. Люк это мое любимое место. И я не удивлюсь, что там будет тупец, огурец такой красивый. Давайте посмотрим. Господи, нет. Здесь никого. Да ёб твою мать. Убиты. Тут такой выбор маленький. Так голосовать. Голосуем против Бетумутов. Давай Бетумут. Где-то не будем вообще посрать. Юху, мы выиграли. Так что классно. Продолжить. Давайте заново. 6 уровень. Ну вот, мы вернулись. Абанатома, ты здесь? Абанатома. Я знал, что Абанатома не предатель. Я это сразу же поняла. Но были подозрения? Были, да, были. Абанатома, это ты? Абанатома, ты где? Я хочу с тобой играть. Ты моя душа, любовь. Так, видим, что хозяин. Ждать не буду, я не терпеливый. Нет, ну, сначала через 3, 2, 1, 0. Погнали. Я предатель. Я этого так долго ждала. Все, главное не палиться. Так, главное не палиться. Так, идем.
Так, я могу убивать, да? Я могу убивать. Я могу убивать. Ой, это предатель. Блин, я забыла, как тут делать саботаж. Причем здесь нахожусь, мне нужно, чтобы кто-то был здесь. Я же могу пригласиться. Пригласить меня не хочет. Вот это я, вот это классно. Да, только маленькая игра, потому что очень много людей ушло. Гады, вот зачем заходить в игру, если вы сразу же выходите? Типа вот я играла 4, 5, даже 6 каток, чтобы для того, чтобы стать предателем. А те сразу же уходят. Так нечестно, типа, что за фигня бесит. Ну хотя бы я поиграла, типа, я успела. Было очень интересно. Очень. Короче, я уже 10-й раз играю, и мне не попадается предатель, так что я пыталась, не получилось, так что до свидания, пока всем. Было очень, наверное, интересно.